Шумбрачи вечки Виксиалгат. Здравствуйте, уважаемые друзья! Ежегодно 21 февраля во всем мире отмечается Международный день родного языка. Этот праздник был провозглашен Генеральной конференцией ЮНЕСКО в ноябре 1999 года и празднуется с 2000 года. Он направлен на содействие языкового и культурного разнообразия во всем мире. Дата выбрана в знак памяти событий, которые произошли в Даке, ныне столица Бангладеш, 21 февраля 1952 года. Тогда от пуль полицейских погибли студенты, которые вышли на защиту своего родного языка на демонстрацию. Они требовали признать их язык одним из государственных языков страны. Известный русский поэт Петр Андреевич Вяземский роль языка в духовной жизни народа определил так: «Язык есть исповедь народа, в нем слышится его природа, его душа и быт родной». И это действительно так. В языке народ сохраняет и через язык передает не только факты истории, но и характер, систему нравственных ценностей. Поэтому многие народы, даже малые, стараются всеми силами и средствами заберечь свой язык, свою гордость, отдавая дань предкам. На родном языке мы говорим наши первые фразы и яснее всего высказываем свои мысли. Он является способом, с помощью которого можно научить уважать себя, свою историю, свою культуру, а главное других людей со всеми их особенностями. В мире насчитывается несметное количество языков. Каждый язык является отражением национальной культуры и средством развития и сохранения духовного материального наследия. Язык каждого народа самобытен и имеет самобытные выражения. Признание и уважение всех языков позволяет сохранить мир во всем мире. Мордовия — республика многонациональная, а значит многоязычная. Здесь говорят на разных языках — русском, эрзянском, макшанском, татарском и так далее. Сегодня эрзянский и макшанский языки являются важнейшим инструментом единения наших соотечественников, основой культуры многовековых национальных традиций. Это бесценное историческое достояние. И если мы чем-то интересны миру, то прежде всего тем, что у нас есть богатство, собственный язык, своя культура. День родного языка не просто возвращает нас к истокам родной речи, но и укрепляют атмосферу дружбы, взаимопонимания и поддержки. Эрзянский и макшанский языки относятся к финно-угорской языковой семье. Это очень древние языки. Эрзяне и макшане в настоящее время живут небольшими компактными островками, а кое-где и вовсе разрозненно почти во всех областях и республиках России и во многих странах СНГ. Это добрые, миролюбивые, трудолюбивые люди, которые хорошо уживаются с представителями других народов. В Республике Мордовия мордовский народ составляет примерно 1/3 населения республики, а эрзянский и макшанский языки являются государственными языками нашей республики. Очень поэтичные, звучные, певучие языки. Серафима Марковна Люлякина, эрзянская сказительница, с огромной любовью писала о своем родном языке. Давайте мы с вами послушаем песню Серафимы Марковны Люлякиной «Эрзянкель» в исполнении заслуженной артистки Республики Мордовия Елены Ворониной. Мончачтыми мирзянява, эрзянь мастор сокасынь, эрзяк скортам обаславась, весе пинге, весе чим, эрзянькель, тиренькель, ашокили, чудили, чулидиридитя, горни по. Серафима Марковна сравнивает свой родной язык с красивой белой березой, журчащей белой речкой, со звенящим бубенчиком и чарующим нас своими трелями соловьем. Не остались равнодушными к красоте родного края и известные поэты Никул Эркай,
Илья Максимович Девин, Иван Алексеевич Калинкин и многие другие. С огромным восхищением о своем родном языке писал Числав Журавлев. «Эрзянькель, тон ине оймень виент, авань моротнесте саинь мон. Седигайтив эзинь марселия, да содан седи чефтион. Кастан эйт какшт кортаз эрзянькельце, рузонькелес панже тенет кить. Кафту кельце моран паромельце, сыньмунь эйсе, кафту седи вить. Эрзянькель, мон кенярдан тонькисе, ламу масторт содыть тон детней. Эрзянькель, тон мазый тетянькизе, эрзянькель, тон равов прыцалей. Мон тонь эйсе вечке стихса моран, кандан мелявкст арсема демельт. Кадык эйсеть кортыть нутькан тёран, кезерень пингень мазы эрзянькель». В каждом человеке есть свои национальные составляющие, которую мы должны беречь и любить. Пока мы любим свой народ, наши родные языки живы. Цените свои корни, цените свой родной язык. Пока он передается из поколения в поколение, он не исчезнет с лица земли.